Мы ждем, когда на нас... Короче, дождь идет стеной, прям на нас. Там осталось чуть-чуть совсем. Вот он, его видно. Вот это, Блин, это очень страшно, когда ты прям тут, и как бы плыть нам далеко. 30 метров Вот эта до полоса, стены это дождя. стена дождя. Ладно, телефон ты что? Вот он уже капает. Где-нибудь. Вот он дошел до нас. Офигеть, это стенка из дождя. Точно, ты снимаешь? Да. Прямо видно, где он начинается. Все, мы в дожде. Ой, как красиво. Все, давай телефон. Как прикольно.